мастер профессионального салона для чуваки. Микола Шевченко. Доброго рангка. Доброго Дякую, что Пока мы тут не есть сюжета, вот Марина уже пыталась договориться про стрижку Николая мужской мужской массе. Марина. Ничего, а я с мы. Кстати, вот работает в барбершопе, как сейчас вон она говорит, барбершоп, это барбершоп. в переводе парикмахерская. И, соответственно, вы барбер. Да. Барб... Ну, как... Барбер это парикмахер. И даже вот на шее у вас то написано, чтобы Чуп... Чуп... никто не мог... Перепутать, не дай бог. А, так, теперь давайте поговорим. Значит, что скажете по поводу, во-первых, моды все-таки на борода. В моде борода сейчас или нет? Трусан на бор, тренде? Борода, или? борода становится короче со временем. Если брать, например, сейчас год-два года назад, она была длиннее, более неопрятная, Это сейчас она короткая, четинка, опрятненькая, красивенькая. Даже на вручение золотой глобус в Голливуде. Половина мужчин пришли бритые, даже Ди Каприо пришел бритый без бороды. Как -то. Все удивились. Все удивились. Все ожидали, что он придет, когда. Ну, как, как обычно, да. Э, да, как их глаз. А, хорошо. Вот э, все-таки вот, герой сюжета никак не мог найти вот, да, причину раздражения кожи. То, то, то бритву новую искал, менял себе, то средство для кожи. Что важнее, все-таки хорошая бритва или хороший лосьон после бритья. Что в этом вот? Это очень, это очень индивидуально. И если человек не может подобрать, перепробовал много средств и станков, лучше пойти и обратиться к дерматологу, uh -huh. чтобы он подсказал, уже реально проверил, посмотрел. Что не а как так? доглядать таким чином, что все нормально, ты просто не умеешь правильно користуватися, ось купа у нас настолько, и папульчик в да. Как доглядать за обличьем для того, чтобы не было раздратования роз, на шкире? Во-первых, перед тем, как бриться, главное хорошенечко распарить кожу. То есть несколько раз умыться теплой водичкой. А, то есть не сразу, да? Нет, не сразу, и... нет, не сразу взял и пошел. Да? Нет, так нельзя. Вы сейчас так опасно бритвы так это резво сделали. То есть это, это, ну, это отдельно. Значит, раз, распарить лицо нужно? Распарили лицо, посолько, красота парили лицо нанесли средства Средство выбираем исходя из желания. То есть есть у нас вот это обычный крем для бритья. Uh -huh. Выдавливается, наносится на кожу, по мазочкам вспенивается и бреется. Uh -huh. вот, но я его не как делать на любителя, оно немножко сохнет на лице быстро, поэтому лучше uh -huh. использовать. Пенку. Есть пенка. И вот еще но это есть... у вас какие-то профессиональные пенки, есть же такие, которые в супермаркете можно да, купить. Да, Разница да. не сильно большая. Разницы будет. нет. Ну как? Почему? Здесь побольше всяких средств, которые размягчают кожу и очень много линеек серии. Серия для чувствительной кожи, для чувствительной выроды. Вот вы умеете брить опасной бритвой, да, как вот, которая вот в последнее время ее там она отошла, да, но сейчас то опять входит в моду. Как часто мужчины дома сейчас пользуются и как сложно научиться бриться вот такой настоящий бритвой? Дома, дома очень редко пользуются, как правило, только в барбершопах, мастера. Ну, сложновато. То есть нужно учиться. Можно на ком учиться? тренировались? Это на, на ноге. На, а, ну серьезно на ноге? На ноге. Так, ноги и бритье, Марина, это отдельная тема. Мы об этом поговорим немножко позже. Сейчас вернемся к мужчинам и, и, и лицам. Значит, хорошо. Что делать при порезе? Чем лучше всего вот сразу же обработать ранку? Обработать можно вот лосьон после бритья. Они у он, такие, он да? Спир... Там, пекут ну, слегка. Да, он печет слегка. Это на спиртовой основе. То есть классный запах имеет. Можете понюхать. Uh -huh. такой Слушай, а если вот, э, знаешь, мы привыкли там смотрим в старых фильмах, когда газетку прикладывали к ранке, ну, это, это работает? Чтобы, или нет? Это чтобы просто кровь немножко остановить. То есть исключительно для этого. Да, ну ранку вы не обработаете. А еще тогда вопрос. Вот, вот побрился человек, вот срочно надо, на работе важная встреча, дома нет средств после бритья закончить. Чем можно обработать лицо после, после бритья, если вот под рукой найти, на, так сказать, на хозяйстве. Ну, раньше знаю, можно было попшикать туалетной водой. А, обычным одеколоном? Обычным А такое, что на кухне, не знаю, там, молоком каким нибудь Льдом там. можно обработать. Льдом? Да, холодная вода, лед успокаивает кожу. То есть сразу же успокаивает. Да. А по поводу мужчин, которые, которые говорят, это пенки все, это придумано маркетинговые ходы, я мылом обычным, мылом намазал. Вот, кстати, побрел". есть мыло. Это для бритья мыла? Это для собственно. бритья мыла, да. Оно вспенивается и наносится А на... обычное мыло подходит для бритья? Это то же самое, по сути. Ну, здесь просто оно размягчает кожу. Но минус мыли в том, что оно быстро сохнет, и вам постоянно нужно будет его вспенивать. То угу. есть это ну, более долгий процесс. Угу. Марія, ти так заінтригована, слухай-бо. Ми Я продали... просто думаю, скільки хвилин потрібно розперювати шкіру для того, щоб не було подразнення. У ну, теплій водички скільки? Так приблизно хвилин, хвилин, минут, да. Тобто, спочатку милеш, ніжку потримали, і потім беремо бритву, якою вона, як доглядати за бритвою, для того, щоб не було подразнення. І ще по поводу бритви. Є бритви одноразовые останочки одноразовые есть, которые с э, двигающей головкой. Ну, да, вот. да. Там бывает у них 2-3-5 лезвий. 46. Да. И проводили эксперимент, ученые, какая же бритва лучше. И от 5 лезвий, где вот в станке 5 лезвий, больше всего раздражений. Потому что 5 лезвий по коже проходят одновременно, и равносильно, что я опаска 5 раз в одном место. Это оптимальная бритва. 3-4 лезвия вполне достаточно. Достаточно. А то и два. Ну, два. Ну, три. три два, два, три. Хорошо, а, по поводу по поводу бриться. Ну, понятно, кто бреется, приблизительно понимает, как, как это лучше делать там. Ну, все-таки по, по росту волос или против. Если, ну, против, понятно, эффективнее. да, если быстрее. брить против роста волос, то будет раздражение. Угу. Вы, вы немножко задеваете луковицу волоса, из-за этого она... на. Ну, раздражает. настоящий барбер вот опасный бритвой. Извините, что я размахиваю, так пойдут. Да, э, бреется да. по, по росту волос. По росту волос, или же, чтобы немножко сильнее сбрить, можно брить боком. То есть под уголком. А знаете, что я видел? кстати, вот как раз в барбершопе, проходя мимо, я иногда хожу в вот. И там, значит, э -э полотенцем таким теплым все сделать. Это что, это после это, бритья нет, уже? это перед бритьем, это... распаривание. То а, есть мы же есть... не будем клиенту водичкой брызгать. Мы то специально есть распарим распаренное полотенце. Да, чем, чем жестче борода, тем лучше дольше и горячее полотенце подержать. И, соответственно, распаривается и лицо, и, и, и волосы тоже немножко смягчаются. И когда перед тем, как вы бреетесь, нанести пену или же лосьон для бритья и mm. немножко подержать на лице, тогда будет более эффективно, чем mm. просто нанес и сразу начал брить. Угу, угу, угу. Так, Тобто ну, обов'язково все... розперемо обличчя від 1 до 2 хвилин, використовуємо правильне направлення бритви для того, аби не було сначала, подразнення. Сначала, сначала після... носите средство, вибирайте, яке вам по душі. Нанесли, подержали секунд 30, может быть, 40 будет достаточно, и начинайте бриться. И начинаете бриться. Ну и бритву вы тоже выбираем уже, то есть уже ну, если, какая, если какая вас, больше подходит. Если да, есть, например, борода и нужно более контура сделать аккуратно, лучше использовать бритву, которая не с двигающей головкой, потому что двигающая головка повторяет контур лица и не совсем удобно делать. Или же иногда можно себе позволить прийти в настоящий барбершоп и довериться профессионалам, у которых вот такие вот опасные, опасные бритвы, они такие называются опасные. Опасные бритвы. Опасные бритвы. Значит, питание, когда в мастер профессионального Для чоловіків Микола Шевченка. Всім бажаємо, в кого є борода. красива бороди, хто вирішив її поголити, звичайно, ніяких подразнень. А сніданок триває, друзі.